Всем привет, ребята, на моем канале, и я уже на море. Я уже сегодня второй день на море, и мы только приехали с экскурсии, но я не показала, что я буду брать точно, что не точно, короче, потому что у меня не было времени, и сейчас пришло время показывать мой номер. Он у меня немножко не приубранный, потому что у нас не было дома очень много, мы не занимались особо морем, номером. Вот, и начну я со своей тумбочки. Вот, тут у меня сидит раз зайчик, два зайчик, много резинок, пружинок, чехол, также чехол на моем телефоне, такой с узорчиками, вот такой вот блокнотик, мой личный дневник и книжка. Блокнотик, ручка, это гель после загара, еще один блокнотик. Жвачка для рук, расческа, спиннеры, вот как же без них, и бабушкин телефон. Тут вещи моих кукол. Там у нас соседи, бабушка разговаривает, так что извиняюсь, освещение тоже плохое. Вот такой вот японский или китайский капли. Это бабушка мне дала в дорогу, потому что ее подружка ездит в Китай или в Японию, тоже не помню, по-моему, в Китай, и оптом покупает все там. Мой пенальчик. Там у меня бижутерия и завалялся блеск для губ. И, еще чокер. Я его сняла, потому что как загорать. А то будет полоска. Все. Вещи. Подушка. Тут у каждой кровати своя вот эта розеточка. Тут я заряжала свой телефон. Тут спит мой Мишка, Соня. И тут играет Сабелла. Там упала собачка. Вот. Также тут еще пледик и телевизор. Ой, пульт от телевизора, все уже. Вот такой вот у нас пол. Тут шторки, а там дверь. Такая стеклянная, и мы видим, что там происходит, а нас не видно. Вот. Тут сумка с экскурсией, тут мы ходили в магазин, там бабушкина кровать. Тут обувь и еще мусорный пакет, наш чемодан, моя кофта-лежак. И тут тоже много всего, но я думаю, вы сами видите. Еще мои очки и затычка. Мой жилетик, я не знаю, зачем я его покупала, просто купили, зря деньги потратили, потому что он мне не понадобился. И вообще, и вот тут подушечка. Короче, да. Стул раз, стул два, тут грязные вещи. Ну, тут у нас есть, в общем, неинтересно, да. Телек, кондиционер и лампочка, свет, то есть. Так. Это бабушкин, тут ничего не интересно. И тут вот наш такой шкафчик с вещами. Вот. А туда мы ничего не клали, по-моему. Да, мы туда ничего не клали. Наша ванна, если ее можно так назвать. Тут туалет, в общем, ничего интересного. Мусорка. Бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Щетка зубная, бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. И вот такие смешные штучки. Вот. Тут на защелчке. Вот. Всегда так. Вот. Ну, в следующем видео я, скорее всего, покажу нашу, отельную зону, что ли. Ну, короче, что у нас на улице. Это будет очень долгое видео, я вам обещаю. Ну, на этом все. Всем пока. И я не загорела еще. Ну, сгорела. Не загорела, но сгорела. Логика. Логика. Где логика? Нет логики. Ладно, всем пока, до новых встреч. Пока.